Почему важно делать полный демонтаж помещения перед началом ремонта? Потому что ремонт — это фактически строительство нового дома в старых стенах. Из этого мы получаем, что когда мы делаем что-то новое, особенно строим что-то новое, важно избавиться от всего старого. Демонтаж полный, неполный — это не просто трата вашего времени, ваших средств. На самом деле это инвестиция в будущее. Это очень правильное и взвешенное решение, потому что демонтажные работы, они позволяют избежать дальнейших ошибок и проблем. Вы скрываете старые поверхности, скрываете полы, открываете стены, открываете потолки. Вы видите все инженерные коммуникации, которые находятся у вас в квартире. Вы можете их обследовать. Это убережет вас в дальнейшем от каких-то там проблем с протечками, с коротнувшей электропроводкой, с грибком и плесенью на стенах, с бухтящей стяжкой. Также это позволит правильно спланировать весь процесс ремонта. В случае, если вы оставите покрытие старые материалы, да, вам придется стыковать новые материалы со старыми материалами, что не есть хорошо. Всегда лучше, когда стяжку вы кладете на чистую поверхность, когда стены вы заново штукатурите, потолки вы заново делаете. У вас новая электропроводка, новое отопление, новый водопровод, новая канализация. Вы страхуете сами себя в дальнейшем от разного рода проблем. Вот на примере этой квартиры здесь заказчики отказались сносить старые перегородки от застройщика. Мы их предупреждали, что в дальнейшем у вас могут возникнуть проблемы, у вас могут пойти трещины по стенам. Заказчик подписал бумажку, что я ознакомлен, согласен, претензий не имею, вопросов к трещинам у меня не будет. И вот, пожалуйста, что мы видим. Посреди стены пошла трещина. Раз, два и так далее. Мы ее, конечно, на этапе малярных работ сделаем, отремонтируем, но все равно риск возникновения останется, потому что застройщик неправильно сделал примыкание возведенной перегородки к бетонному пилону. Вот именно из-за этого очень важно делать полный демонтаж всего помещения и в дальнейшем весь ремонт делать в соблюдении всех норм, всех технологий и всех правил. Если вы хотите себе качественный и правильный ремонт, подписывайтесь на наш канал, следите за нашими новостями и встретимся на ремонте.